Галчонок, не мешай. О! Ну, дайте поспать. Шарик, сколько раз я просил тебя эту полку прибить, а? Матроскин, я всю ночь не спал. Полнолуние, понимаешь, фотографировал. Так мы скоро все под луной спать будем, когда у нас дом развалится. Эх! Матрёшка, тебе что, молоко в голову ударило? Я ж так заикаться начну. Балбес. Чего? Ого! Галчонок новое слово выучил. Да еще какое! Все-таки не зря мы его кормим. Балбес. Правильно, Шарик у нас балбес. Матроскин, чему ты Галчонка учишь? Вот именно. И вообще, может, он тебя, Матроскин, обзывает? Нет, Шарик, у нас в доме ты один балбес. Да, Галчонок? Балбес, балбес, балбес. Что-то мне подсказывает, что он не про Шарика. Балбес. Балбес. О, Матроскин, ты чего тут сидишь? И что мне еще остается? Конфеты давал, целый рубль ему подарил, а он все равно обзывается. Балбес. Галчонок врать не станет. Так, эти обзывательства нужно прекратить. Правда, пока не знаю как. Шарик, ну-ка постучи еще раз. Да, дело плохо. Ну, не так, чтобы плохо, но кривовато, согласен. Да я про Галчонка, он перестал говорить, кто там. Скажи, Кар. Каркать тоже разучился. Да, сломалась птичка. Что ж он теперь только обзываться будет? На весь белый свет меня опозорит. Да не, только на нашу деревню. Балбес. Дядя Федор, ну придумай что-нибудь! Вообще-то есть одна идея. Ой, не то. Кар! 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 Балбес! Так, угу. Ну-ка отойди, дядь Федор. Дай-ка я попробую. Как только я досчитаю до трех, ты забудешь слово балбес. Раз, два, три! Балбес! Да, похоже, мне теперь эти оскорбления все 9 жизней слушать. Балбес. А это тебе, Матроскин, в наказание за то, что ты мне поспать не дал. И вот этой штуковиной я глушил. Ну, прости, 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 прости. Какое приятное слово. Повтори-ка еще раз. Прости. Прости. Это охотничий рог. От него Галчонок впал в ступор и запомнил первое услышанное слово.
Кар! Кар! Кто там? Ура! Ура! Сработало! Наша птичка больше не обзывается! А ты, Матроскин? Ладно, Шарик, я тоже больше не буду. Ура! Ну, наконец-то! Ой. Кто там? Ну, Шарик, ты полбе... Пожалуй, этот рог нам еще пригодится.